Казань заработала Международная школа молодых спортивных журналистов. Уникальный проект собрал корреспондентов со всех континентов. С утра юный пера слушает лекции и мастер-классы, а затем оттачивает мастерство на практике. Чему не научат студентов журфака КФУ за рубежом, узнала Зульфия Таразова. Лия Фергусон – студентка факультета журналистики Австралийского университета. В Казань приехала как участник медиапроекта. За три дня занятия она уже успела написать пару заметок и даже подискутировать с метрами. Российские тютеры утверждают, что женщинам не всегда есть место в спортивной журналистике. Я определенно не согласна с тем, что девушек стоит обделять в этой области. Это дискриминация. К примеру, если я хорошо разбираюсь в футболе, сама играю в футбол, я чувствую в себе силы освещать этот вид спорта с профессиональной точки зрения. То почему бы не попробовать? 24 участника из 10 стран, студентов из России больше всех. Здесь, в медиа-центре, ребята учатся писать спортивные новости по мировым стандартам. Каждый вечер молодые журналисты сдают свои материалы, получают оценку экспертов и публикуются на сайте ФИСУ и университета. Здесь очень здорово. На самом деле, вот, наверное, мне никогда не хватило слов, чтобы описать всю вот, просто чудесность, всю прекрасность этих событий, которые здесь происходят. Мы слушаем лекции, посещаем игры, затем пишем заметки и все это в сжатые сроки. Важна оперативность, и это все большой опыт. Эксперты из Канады, Швейцарии, Словении, Германии, США. Практически все они признанные мастера спортивной журналистики. Я пытаюсь а, внушить молодым людям, выбравшим эту профессию, что спорт нужно очень любить, знать, и, может быть, прошло то время. Тогда спортивный журналист мог писать о 20, там, 15, 30 видах спорта. Может быть, настало время специализации. ЮМЕДИА создает свою базу профессионалов, говорят организаторы. Она поможет осветить универсиаду со всех необходимых ракурсов. суфья Таразова, Лилия Миндубаева, ТНВ, Казань.